лекции Иоанна 14:6. 읽어주세요. Зачитаем Иоанна 14:6. Иисус сказал ему: «Я есть путь, истина и жизнь, и никто не приходит к Отцу только через Меня». 오늘 마지막 강의는 구원의 길입니다. Тема «Путь спасения». 성경 66권을 요약해 하면 이 메시지가 나옵니다. То есть «Путь спасения» — это краткое содержание всех 66 книг Библии. 제가 처음 예수 믿고 지금까지 전도 현장 다니면서 불신자에게 가장 먼저 전하는 생명 메시지가 이 구원의 길입니다. Вот это то послание, которое я передаю на местах действия с того момента, как я только поверила в Иисуса Христа и до сего дня неверующим. 제가 교회학교 말씀 심부름하면서 후대에게 제일 먼저 심어주고 싶은 메시지가 이 메시지였습니다. И также, когда я была, вела воскресную школу, тоже это послание было то, которое в первую очередь хотела передать потомкам. 그래서 서론에 보시면 저는 이것을 내 것으로 개인화하기 위해서 성경 구절도 암송했고요. 그림으로 자꾸 그려보고요. 또 이렇게 말하면서 구원의 길을 계속 해왔었습니다. И я постоянно этот путь спасения сама говорю себе, рисую его для того, чтобы индивидуализировать его. 그리고 나서 이제 전도 현장에 실제로 들어가 가지고 이 구원의 복음 메시지를 사람들에게 전달해 봤습니다. И также на местах действия я тоже постоянно ходила и передавала это путь спасения людям на местах действия. 제가 지금까지 제자와의 여정을 걸어가는 데 있어서 가장 중요했던 메시지가 이 메시지입니다. И самое важное послание, которое было в моей жизни с тех пор, как я встала на путь благовестника, это именно это послание. 저는 개인적으로 이 구원의 길을 제가 외국어를 못 하거든요. 전 세계 언어로 하는 게 저의 미션 중에 하나입니다. И моя одна из миссий, которую я имею, это вот этот путь спасения на разных языках передавать по всему миру. 제가 처음에 중국어 통역하면서 이 메시지를 했었고요. Во-первых, у меня был уже опыт, когда я передавала этот путь спасения в Китае с 그리고 우리 переводом. 교회 영어 하시는 분이 있어서 영어로 해서 영상이 올려놨습니다. И также у нас в церкви есть переводчик на английский язык, и поэтому загрузили на сайт наш видео с переводом на английский язык. 그리고 러시아어 거 강의하면서 러시아로 구원의 길을 해서 우리 초등부 유튜브에 올려져 있습니다. И также мы загрузили также видео с переводом на русский язык, когда мы передавали вот лекции в семинарии. 그래서 이 메시지가 전 세계 현장에 전달되어지는 것이 제가 미디어를 통하여 응답받을 기도 제목 중에 하나입니다. Я молюсь, чтобы на весь мир можно было транслировать эту благую весть через медиа с переводом на разные языки. 오늘은 제가 불신자를 처음 만났다고 생각하고 복음 메시지를 제시해 보도록 하겠습니다. Я попробую вам передать эту благую весть, думая о том, что вы неверующие люди, которые в первый раз ее слышат. 여러분이 불신자라고 생각하고 제가 복음을 제시하도록 하겠습니다. Я буду думать, что вы неверующие. 하나님께서 저를 당신에게 보내셔서 제가 왔습니다. А я пришла к вам, потому что Бог меня отправил. 오늘 제가 당신에게 예수 믿어야 되는 이유를 설명하도록 하겠습니다. И я сегодня вам передам причину, почему мы должны верить в Иисуса. 창세기 1장 1절에 하나님이 태초에 말씀으로 천지를 창조하셨습니다. В Бытие 1:1 сказано о том, что Бог сотворил небо и землю. 그리고 하나님이 창세기 2장 7절에 흙으로 사람을 지으시고 그 코에 생기를 불어넣어서 사람을 만드셨습니다. И также Бытие 2:7 сказано о том, что Бог сотворил человека из праха земного и дунул в лицо его дыхание жизни. 창세기 1장 27절에 우리 인간은 하나님의 형상을 따라 남자와 여자를 하나님이 만드셨습니다. Бытие 2:27 сказано. Бытие 1:27 сказано о том, что Бог сотворил человека и мужчину и женщину по образу Божьему. 하나님의 형상대로 만들었단 말은 우리 인간에게만 하나님이 영혼을 주시고 하나님의 영으로 함께 하셔서 영원한 생명을 주셨습니다. По образу Божьему это означает, что у человека есть дух, есть душа, и человек имел общение с Богом, человек имел жизнь. 창세기 1장 27절에는 생육하고 번성하고 충만하고 정복하고 다스리는 5가지의 축복을 주셨습니다. В Бытие 1:28 Бог дал человеку 5 благословений: плодиться, размножаться, наполнять землю, управлять ей и обладать ею. 특별히 인간에게는 세상을 정복하고 다스릴 수 있는 사명을 주셨습니다.
То есть Бог дал человеку миссию управлять и владычествовать над землей. 그래서 하나님이 우리 인간을 만들 때는 행복의 영적 원리를 가지고 만드셨습니다. Бог создал духовный принцип счастья. 물고기는 물속에 살도록 만드셨습니다. Бог сделал так, чтобы рыба жила в воде, чтобы она была счастлива там. 새는 공중을 날아다니며 살도록 만드셨습니다. И также Бог сотворил таким образом, чтобы птица летала в небе. 나무는 땅속에 뿌리를 내리며 살아가도록 만드셨습니다. Бог сделал так, чтобы дерево пускало корни в землю. 그럼 하나님의 형상대로 창조된 우리 인간은 하나님과 함께 하도록 창조하셨습니다. А нас, людей, Бог сотворил так, чтобы мы были вместе с Богом. 하나님 안에서 참된 행복을 누리며 살도록 그렇게 창조하셨습니다. Бог сотворил нас таким образом, чтобы мы наслаждались счастьем, находясь с Богом. 하나님 안에서 안식을 누리며 살아가도록 그렇게 하나님의 인간을 축복하셨습니다. Бог благословил человека, чтобы человек наслаждался истинным покоем в Боге. 그리고 나서 하나님이 우리 인간에게 창세기 2장 17절에 언약을 주십니다. И такому человеку Бог дал завет, Бытие 2:17. 아름다운 에덴 동산을 창조하시면서 모든 나무의 실과를 다 임의로 먹되 동산 중앙에 있는 선악을 알게 하는 나무의 실과는 먹지 말아라는 언약을 주십니다. Бог сотворил прекрасный Эдемский сад и сказал, чтобы человек не ел с дерева познания добра и зла, которое находится в центре сада. 이 언약은 이 선악과 열매를 볼 때마다 하나님이 누구인지를 기억하고 우리는 하나님과 함께 해야 될 존재임을 기억하는 언약입니다. Каждый раз, когда человек смотрел на дерево познания добра и зла, он должен был помнить, кем кем является для него Бог, и о том, что человеку нужно быть вместе с Богом. 그런데 어느 날 우리 ин간이 이 선악과 열매를 따먹는 죄를 짓게 되어집니다. Но однажды человек совершил грех. Он съел плод познания добра и зла, который нельзя было есть. Римлянам 3:23. 로마서 3장 23절에 모든 사람이 죄를 범하여서 하나님을 만날 수 없는 상태가 되어졌습니다. Все люди согрешили и лишены славы Божией. Все люди живут в состоянии, в котором они не могут встретиться с Богом. 성경은 그것을 원죄라고 말합니다. Библия называет это состояние первородным грехом. 우리 인간이 하나님의 말씀에 불순종하는 원죄를 지음으로 하나님과의 관계가 단절되어졌습니다. Из-за того, что человек совершил первородный грех, отношения человека и Бога разрушились. 창세기 3장 1절로 6절에 보면은 사탄이 뱀 속에 들어와서 우리 인간에게 네 가지의 거짓말로 유혹하는 장면이 나옵니다. Бытие 3 главе с 1 по 6 стих говорится о том, что сатана вошел в змея и обольстил человека 4 видами лжи. 네 선악과 열매 먹어도 죽지 않아 너의 눈이 밝아져 네가 하나님같이 돼 선과 악을 구분하게 돼. 이렇게 유혹합니다. Он сказал, нет, вы не умрете, первая ложь, вторая ложь, откроются глаза ваши, третья ложь, вы будете как боги, и четвертая ложь, будете знать добро и зло. 그 말을 들은 하와가 이 선악과 열매를 보니까 먹음직하고 보암직하고 정말로 지혜롭게 할 만큼 탐스러워 보여서 따먹었다라고 기록합니다. В Библии написано, что Ева, которая услышала эту ложь, взглянула на плод познания добра и зла и увидела, что оно хорошо для пищи, приятно для глаз и вожделенно, потому что оно дает знания, взяла плодов и ела. 사단의 유혹으로 말미암아 우리 인간이 하나님의 말씀에 불신앙하고 불순종했습니다. Из-за обращения сатаны человек проявил неверие Слову Божьему и не послушался Слову Божьему. 그래서 하나님이 주신 언약을 우리 인간이 파기하게 된 겁니다. Человек нарушил завет с Богом. 그걸 성경은 원죄라고 말합니다. Библия называет это первородным грехом. 죄를 짓는 자는 그때부터 마귀에게 속하여서 살아가게 됩니다. Те, кто делают грех, те от дьявола. 하나님을 떠나 있는 인간은 요한복음 8장 44절에 마귀의 자녀로 태어나고 살아갑니다. А люди, ушедшие от Бога, Иоанна 8:44 сказано, что рождаются уже являясь чадами дьявола. 그래서 사주팔자 운명에 묶여서 살아갑니다. И поэтому они живут связанные с судьбой и роком. 에베소서 2장 2절에 보니까 공중권세 잡은 마귀에게 사로잡혀서 종노릇하면서 살아갑니다. Ефесянам 2:2 сказано о том, что они живут, следуя за князем, господствующим в воздухе. 그래서 우상을 의지하고요. 어떤 종교를 찾아가고 세상의 문화를 즐깁니다.
Поэтому они надеются на идолов, они принадлежат какой-то религии и развлекаются с помощью культуры этого мира. 근데 영적으로 마귀의 종노릇하며 살아가는 겁니다. Но с духовной точки зрения они живут в рабстве. 마태복음 11장 28절에 수고하고 무거운 짐을 지고 정신적으로 고통을 당합니다. Матфея 11:28 сказано, что все люди имеют тяжкое бремя, несут тяжкий груз. 불면증, 우울증, 공황증, 조현병 이런 정신 문제로 시달리게 되어집니다. Все люди страдают из-за психических проблем, таких как депрессия, биполярное расстройство, шизофрения, панические атаки. 하나님을 떠나서 영적 문제가 왔고요. 어린 시절에 상처를 통하여서 마음과 생각이 병들기 시작합니다. Из-за того, что человек рождается уже чадом дьявола, поэтому в детском возрасте, получая раны, человек приобретает душевные болезни. 사도행전 8장 4절로 8절에 시간이 지나면 육신적인 고통이 찾아옵니다. Деяние 8 глава, 4 по 8 стих говорится о том, что со временем начинает страдать и плоть. 경제 문제가 오고요. 부부 문제가 오고요. 가정 문제가 오고요. 질병의 문제들이 계속해서 쉴 새 없이 다가옵니다. Постоянно приходят проблемы, финансовые, проблемы между супругами, семейные проблемы, болезни. 히브리서 9장 27절에 한 번 죽는 것은 사람에게 정해져 있습니다. Евреям 9:27 сказано о том, что однажды человеку положено умереть. 로마서 6장 23절에 원죄로 인하여 인간에게 죽음이 찾아왔습니다. Римлянам 6:23 сказано, что из-за греха пришла смерть. 죽고 난 후에는 누가복음 16장 19절로 31절에 분명히 내세가 실존하고 있습니다. А после смерти непременно есть загробный мир. Об этом говорится Луки 16 глава с 19 по 31 стих. 모든 인간은 죽음 문제가 찾아옵니다. Ко всем людям приходит смерть. 그래서 하나님이 마귀를 가두기 위해서 지옥을 만들어 놨는데 이 마귀가 우리 인간을 운명에 묶어서 일로 끌고 들어갑니다. Бог сделал ад для дьявола, но дьявол, поймая людей в сети судьбы, ведет их туда же. 출애굽기 20장 4절로 5절에 보니까 우상 숭배 조상들이 우상 숭배하면은 후대에게 이 영적 문제와 정신 문제들이 계속해서 대물림 되어집니다. Исход 20 глава, с 4 по 5 стих говорится о том, что из-за того, что предки поклоняются идолам, эти духовные проблемы, психические проблемы, проблемы плоти постоянно приходят к потомкам. 영적인 유산, 영적인 저주가 후대에게 그대로 대물림 되어집니다. Духовное наследие, вот эти проклятия, постоянно наследуются потомками. 모든 인간은 태어나서 죽고 후대까지 가는 이 6가지 운명 아래서 고통당하면서 살아갑니다. Все люди, рождаясь, живут в состоянии вот этих 6 состояниях неверующего человека. 자, 인간은 영적 존재이기 때문에 이 고통에서 빠져나가기 위해서 종교를 찾아갑니다. Так как человек является духовным творением, поэтому для того, чтобы избавиться от этих проблем, он прибегает к религии. 사도행전 4장 12절에 다른 종교로는 여기서 빠져나올 수 없습니다. Но Деяние 4:12 сказано, что другими религиями невозможно освободиться от этого состояния. 많은 사람들이 바르게 살고 선하게 살려고 노력합니다. Очень многие люди прикладывают усилия для того, чтобы жить добропорядочной жизнью. 이사야 64장 6절에 인간의 선행은 이 운명 문제를 해결할 수 없습니다. Но Исайя 64:6 говорит о том, что добрые дела не могут нас освободить из судьбы. 세상에서 많은 지식과 철학을 공부합니다. Люди этого мира изучают философию. 골로새서 2장 8절에 세상 학문은 구원의 길을 제시하지 못합니다. Но Колоссянам 2:8 сказано, что эти знания мирские не открывают нам путь спасения. 종교는 마귀를 숭배하도록 만드는 겁니다. Религия была создана для того, чтобы люди поклонялись сатане. 선행으로 원죄를 해결할 수 없습니다. Добрыми делами невозможно решить проблему греха. 내가 선하게 산다 해서 조상들이 우상 숭배한 죄가 해결되는 게 아닙니다. Если я буду жить доброй жизнью, я не смогу решить проблему идолопоклонства моих предков. 철학으로는 하나님 만나는 길을 모릅니다. Философия не открывает нам путь встречи с Богом. 인간의 노력과 열심과
능력으로는 절대 구원받을 수 없습니다. Человек своими усилиями, стараниями не может получить спасение. 그래서 하나님이 당신을 사랑하셔서 요한복음 3장 16절에 당신을 여기에서 구원하기 위해 이 땅에 독생자 그리스도를 보내신 겁니다. Но Бог любит вас, и для того, чтобы спасти вас, Бог отправил на эту землю Спасителя Христа. Иоанна 3,16. 로마서 5장 8절에 보니까 우리가 죄인 되었을 때에 그리스도께서 우리를 위하여 죽으심으로 여기에서 우리를 구원하기 위해서 그리스도께서 오신 겁니다. Римлянам 5:8 сказано о том, что когда мы были еще грешниками, Христос пришел для того, чтобы спасти нас из этого состояния. 마태복음 16장 16절에 그리스도는 기름 부음 받은 자라는 뜻입니다. Матфея 16:16 говорится о том, что Христос является помазанником. 그리스도께서 하신 일은 세 가지입니다. Христос совершил 3 дела. 요한복음 14장 6절에 하나님을 만나는 유일하고 완전한 구원의 길을 그리스도께서 열어 놓으셨습니다. Иоанна 14:6 Христос открыл единственный уникальный путь встречи с Богом. 내가 길이요 진리요 생명이니 나로 말미암지 않고는 아버지께로 올 자가 없느니라 하나님이 약속하십니다. Иисус сказал: «Я есть путь, истина и жизнь, и никто не приходит к Отцу, как только через Меня». 하나님을 떠나 있는 우리에게 하나님 만나는 길을 열었습니다. Бог открыл для нас путь встречи с Богом. 그리고 그리스도는 마가복음 10장 45절에 우리 인간이 가지고 있는 죄 문제를 해결하신 분입니다. И также Христос — это тот, кто решил проблему греха. Марка 10:45. 죄 문제 해결하셨습니다. Решил проблему греха. 십자가에 피 흘려 죽으심으로 모든 죄 문제를 끝내셨습니다. Пролитием крови на кресте Он решил все наши грехи. 그리스도는 요한일서 3장 8절에 죄를 짓는 자는 마귀에게 속해 있는데 하나님의 아들이 오신 것은 마귀의 일을 멸하려 오셨습니다. 1 Иоанна 3:8 сказано: «Кто делает грех, тот от дьявола». Но явился Сын Божий для чего? Для того, чтобы разрушить дела дьявола и спасти нас. 마귀가 하는 이 모든 일을 멸하려고 그리스도가 오신 겁니다. Христос пришел для того, чтобы разрушить все эти дела дьявола. 그럼 그리스도가 누구냐는 거예요. Кто же этот Христос? 바로 예수님이 이 땅에 그리스도로 오신 겁니다. Иисус пришел Христом на эту землю. 마태복음 1장 21절에 예수는 이름인데 그 뜻이 구원자라는 뜻입니다. Матфея 1:21 говорится о том, что его зовут Иисус, а это имя означает «спаситель». 그 말은 예수님이 이 땅에 그리스도로 오셔서 우리를 구원하시는 분입니다. Это означает, что Иисус пришел Христом для того, чтобы спасти нас. 예수님이 하나님 만나는 길을 여신 참 선지자로 오셨습니다. Иисус пришел истинным священником, который открыл нам путь встречи с Богом. 예수님이 우리의 모든 죄 문제를 해결하신 참 제사장으로 오셨습니다. Иисус пришел истинным священником, который решил проблему греха. 예수님이 마귀의 일을 멸하신 참된 왕으로 오셨습니다. Иисус пришел истинным царем, который победил сатану. 이 세 가지의 일을 동시에 이루시는 분을 그리스도라고 합니다. Вот эти 3 работы Он выполнил одновременно, и поэтому Его называют Христом. 이 예수님이 그리스도라는 증거로 십자가에 죽고 부활하셨습니다. Доказательство того, что Он является Христом, Иисус умер на кресте и воскрес. 십자가에 피 흘려 죽으심으로 우리 인생의 모든 문제를 끝내셨습니다. Пролив свою кровь на кресте и умерев на кресте, Иоанна 19:30, Он решил все проблемы. 십자가에 죽으시고 3일 만에 부활하셔서 모든 구원의 조건을 다 이루셨습니다. 1 Коринфянам 15:35, воскреснув, Он выполнил все условия для спасения. 그 어떤 종교에도 부활은 없습니다. Ни в какой религии нет воскресения. 반드시 십자가에 피 흘려 죽고 부활하셔야만 그리스도가 되시는 겁니다. Он должен был непременно пролить кровь, умереть и воскреснуть для того, чтобы быть Христом. 그래서 우리는 예수를 믿는 게 아니라 그리스도 대신 예수님을 믿어야 되는 겁니다. Поэтому мы с вами верим не в Иисуса просто, а в Иисуса, который является Христом. 만약에 그리스도가 석가다, 우리는 불교를 믿어야 돼요.
А если бы Христом был Шакамуни, тогда нам нужно было быть буддистами. 만약에 그리스도가 성모 마리아다. 그럼 우리는 천주교 가야 된다니까요. А если бы Мария была бы Христом, тогда мы бы должны были быть католиками. 만약에 그리스도가 마호메트다. 우리는 모슬렘 가야 돼요. Если бы Мухаммед был бы Христом, мы бы должны были быть мусульманами. 그런데 아니라니까요. 예수가 그리스도라서 우리는 예수 믿고 상상을 하는 겁니다. Но только Иисус является Христом, и поэтому верим в Него. 자, 그래서 로마서 10장 13절에 누구든지 예수 그리스도 믿으면 구원받습니다. Римлянам 10:13 сказано о том, что всякий, кто верит в Иисуса Христа, получает спасение. 이게 하나님의 사랑이에요. Это и есть любовь Божья. 오늘 하나님이 당신을 사랑하셔서 이 예수 그리스도를 믿고 구원받아라고 오늘 초청하고 계십니다. А Бог возлюбил тебя, и поэтому Бог сделал так, чтобы я пришла к тебе сегодня и рассказала о том, что Иисус есть Христос. 에베소서 2장 8절로 9절에 보니까 이것은 하나님이 당신에게 주시는 선물이에요. Если ты веришь в Иисуса Христа, это дар Божий. Об этом говорится в Ефесянам 2 глава с 8 по 9 стих. 하나님이 예수 그리스도를 믿음으로 구원의 선물을 주신다고 하셨어요. Сказано, что Бог дал нам веру в дар для того, чтобы мы поверили в Иисуса Христа и получили спасение благодатью. 요한복음 1장 12절에 그분을 내 인생의 주인으로 영접하시면 됩니다. Иоанна 1:12 сказано о том, что необходимо этого Иисуса Христа принять в качестве своего хозяина. 로마서 10장 9절로 10절에 마음으로 이 예수 그리스도가 믿어지면 입으로 시인하시면 됩니다. Римлянам 10 глава с 9 по 10 стих сказано, что нужно просто поверить сердцем и устами исповедовать. 그래서 요한계시록 3장 20절에 지금 저의 입술을 통하여서 당신의 마음의 문을 두드리고 계십니다. Сейчас Иисус стучится в твое сердце через мои уста. Об этом говорится Откровение 3:20. 마음의 문을 열고 예수님을 나의 주인으로 모셔드리면 됩니다. И нужно открыть двери своего сердца и принять Его своим Господом. 지금 하나님은 당신에게 이 구원의 축복을 주기를 원하십니다. Сейчас Бог желает дать тебе это благословение спасения, притча 27:1. 그래서 그 예수님을 오늘 지금 영접하면 사망에서 생명으로 신분이 바뀝니다. Если ты сейчас примешь Иисуса Христа в свое сердце, тогда поменяется твой статус, и ты перейдешь из смерти в жизнь. 지금 예수님 믿으시면 마귀 자녀에서 하나님의 자녀로 신분이 바뀝니다. Если ты сейчас поверишь в Иисуса Христа, твой статус поменяется, и из чада дьявола ты станешь чадом Божьим. 죄인에서 의인으로 신분이 바뀝니다. Раньше ты был грешником, но ты станешь праведником. 지옥 백성에서 천국 백성으로 호적이 바뀝니다. Изменится твой духовный адрес. Из народа ада ты превратишься в народ Царства Небесного. 자, 그러면 제가 당신에게 질문하도록 하겠습니다. Я спрошу тебя, 당신은 지금 여기에 있습니까? 여기에 있습니까? где ты сейчас находишься? Вот здесь, где неверующие, или там, где верующие? 여기에 있다라고 인정되어지십니까? Ты находишься здесь? 지금 구원의 축복 속으로 들어오실 수 있습니다. Ты можешь сейчас войти в благословение спасения. 지금 예수님을 마음속에 모셔 드리시겠습니까? Хочешь ли ты сейчас принять Иисуса Христа в свое сердце? 자, 그럼 저를 따라서 그리스도 대신 예수님을 마음속에 모셔드리는 기도를 하도록 하겠습니다. Давай с тобой помолимся и повтори за мной молитву принятия. 눈을 감으시고요. Закрой глаза. 예수님을 내 마음속에 진심으로 모셔드리는 겁니다. Принимаем Иисуса Христа в свое сердце. 제가 기도로 도와드리겠습니다. Я помогу тебе. 제가 하는 기도를 진심으로 따라하시면 됩니다. Повторяй за мной с искренним сердцем. 살아계신 하나님, Живой Бог Отец, 나는 지금까지 하나님을 떠나 я жила без тебя 죄 가운데 빠져 во грехе 사단의 권세 아래 묶여 살아왔습니다. и была связана властью сатаны. 이런 나를 구원하시기 위해 Но для того, чтобы спасти меня, 예수님을 그리스도로 보내주심을 믿습니다. ты отправил Иисуса в качестве Христа на эту землю. Я верю в это. 하나님 만나는 길을 열어주시고 Он открыл для меня путь встречи с Богом, 나의 죄 문제를 해결하시며 разрешил проблему греха 나를 잡고 있는 사단의 권세를 멸하셨음을 믿습니다. и разрушил власть сатаны. Я верю в это.
지금 이 시간 내 마음의 문을 열고 Открой сейчас двери моего сердца. 그리스도 되신 예수님을 내 마음속에 모셔드립니다. Открывай двери своего сердца и принимай Христа как своего Господа. 성령으로 지금 들어오셔서 하나님의 자녀 삼아 주세요. Дух Святой, войди сейчас в меня и сделай меня чадом Божьим. 나와 함께 해주세요. Будь со мною. 천국 갈 때까지 인도해 주세요. Веди меня до Царства Небесного. 살아계신 예수 그리스도의 이름으로 기도드립니다. 아멘. Молюсь во имя живого Иисуса Христа. Аминь. 진심으로 마음속에 예수님을 모셔드렸습니까? Ты искренне приняла Иисуса Христа в свое сердце? 어디에다가 예수님을 모셔드렸어요? А где Он? Куда вы Его принимали? 자, 그러면 로마서 8장 2절에 보니까 예수님을 진짜 우리 마음속에 모셔드리면 모든 죄와 저주 사주팔자 운명에서 영원히 해방되셨습니다. Если вы искренне приняли Иисуса Христа в свое сердце, тогда, как сказано Римлянам 8:2, мы получили полное освобождение от греха и проклятий. 고린도전서 3장 16절에 이제 당신 마음속에 하나님이 성령으로 함께 하십니다. И сейчас Он пребывает вместе с тобой Духом Святым в твоем сердце. 1 Коринфянам 3:16. 요한복음 14장 16절로 17절에 보니까 영원토록 함께 하신다라고 약속하셨습니다. Иоанна 14, 16, 17 сказано о том, что Он будет вечно с нами. 제가 기도문을 드릴 테니까 예수님 이름으로 지금부터 꼭 기도해 보셔야 됩니다. Попробуй постоянно молиться именем Иисуса Христа. Иоанна 14, 14. 그러면 하나님이 당신 기도에 응답하십니다. Тогда Бог непременно ответит тебе на твою молитву. 하나님이 살아계심을 기도를 통하여 체험하셔야 됩니다. С помощью молитвы ты должен испытать, что Бог жив. 예수 그리스도가 모든 문제 해결자라는 사실을 기도를 통하여서 체험하셔야 됩니다. Через молитву необходимо испытать, что, оказывается, Иисус есть Христос, решитель всех проблем. 내가 하나님의 자녀가 맞구나. 그래서 하나님이 내가 기도하니까 응답 주시는구나. 확인하셔야 됩니다. Нужно убедиться в том, что, правильно, оказывается, я чья-то Божья, и поэтому Бог отвечает мне на мои молитвы. 이렇게 정확하게 현장에 복음을 제시하시면 됩니다. Вот так нужно передавать благую весть на местах действия. 이 복음을 전하면 누가 그럼 이 예수님을 영접할까요? Кто примет Иисуса Христа, если вы расскажете людям об этом? 사도행전 13장 48절에 보니까 영생 주시기로 작정된 자가 있다고 하셨습니다. Деяния 13:48 сказано о том, что есть предоставленные к спасению. 이 사람이 예수님을 영접하게 되어 있습니다. Вот эти люди принимают Иисуса Христа в свое сердце. 고린도전서 12장 3절에 성령으로 아니하고는 예수를 그리스도라고 신하지 못합니다. 1 Коринфянам 12:3 сказано о том, что никто не может исповедовать Иисуса Господом без Духа Святого. 그래서 우리는 정확한 복음을 전하면 성령 하나님께서 전도해 가십니다. Поэтому, когда мы будем проповедовать, Дух Святой, Триединый Бог руководит этим проповедованием. 에베소서 1장 4절로 5절에 보니까 이미 구원 주시기로 영세전에 하나님이 예정해 놓으셨습니다. И также Ефесянам 1 глава, 4-5 стих говорится о том, что есть люди, которых Бог предопределил для спасения до сотворения мира. 성부 하나님은 모든 구원의 계획을 세워 놓으셨습니다. Бог Отец запланировал спасение. 성자 예수님께서 이 십자가의 죽음과 부활의 능력으로 모든 구원을 완성하셨습니다. Бог Сын смертью и воскресением совершил спасение. 이 예수님을 영접하면 우리 한 사람 한 사람 속에 성령 하나님이 들어오셔서 우리가 구원받은 증거가 되는 겁니다. Когда мы принимаем Иисуса Христа в свое сердце, тогда Он входит в сердце и начинает свидетельствовать о спасении. 그래서 저와 여러분은 정확한 복음 메시지를 현장에 정확하게 전달하시면 됩니다. Нам с вами необходимо передавать это точное послание благой вести на местах действия. 그래서 제가 좋아하는 성경 구절이 사도행전 18장 5절입니다. Мне нравится вот стих Деяния 18:5. 함께 찾아보겠습니다. Давайте вместе с вами откроем.
읽어봐 주시겠어요? Зачитаем. А когда пришли из Македонии Сила и Тимофей, то Павел понуждаем был духом свидетельствовать иудеям, что Иисус есть Христос. 하나님이 사도 바울을 통하여서 전도 선교의 여정을 인도하신 이유가 여기 나와 있습니다. 하나님의 말씀에 붙잡혀 예수는 그리스도라고 밝히 증언하는 메신저였습니다. И сказано о том, что Павел был посланником, он передавал об Иисусе Христе, потому что был понуждаем Духом Святым. 사도행전 28장 31절을 찾아보겠습니다. Откроем Деяния 28:31. 읽어봐 주세요. Читаем. «Проповедуя Царствие Божие и уча о Господе Иисусе Христе со всяким дерзновением невозбранно». 감옥에 감금된 상태에서 하나님 나라를 전파하고 주 예수 그리스도에 관하여 모든 것을 담대하게 거침없이 가르쳤다라고 기록되어 있습니다. Сказано о том, что Павел проповедовал о Царстве Божьем со всяким дерзновением и невозбранно. 하나만 더 찾아보겠습니다. 로마서 Еще один стих найдем. 11장 5절입니다. Римлянам 11:5. 지금도 러시아 나라에 이 사람이 있습니다. Даже сейчас в России есть такие люди. 전 세계 현장에 이 사람이 기다리고 있습니다. На всех местах действия по всему миру такие люди ждут. 로마서 11장 5절 말씀을 읽어주세요. Читаем. Так и в нынешнее время по избранию благодати сохранился остаток. 그래서 우리는 전 세계 1천만 제자가 숨겨져 있기 때문에 그 제자를 찾아 세우는 여정을 가고 있습니다. По всему миру сокрыто 10 миллионов учеников, а мы с вами идем путешествием и ищем таких учеников на местах действия. 결론적으로 세계 복음화에 3요소가 있습니다. В заключение скажу о 3 аспектах всемирной евангелизации. 첫 번째가 메시지입니다. Первый аспект – это послание. 사람 살릴 정확한 메시지가 편집, 설계, 디자인되어 있어야 됩니다. У вас должно быть уже готово послание, спасающее людей, то есть вы должны его подытожить, вы должны его спланировать и создать дизайн. 율법적인 메시지, 신비적인 메시지, 박애적인 메시지, 지식적인 메시지는 절대 생명을 살릴 수 없습니다. Религиозное послание, законническое послание, мистическое послание не может спасти душу человека. 생명을 살리는 메시지는 오직 예수 그리스도 메시지 하나밖에 없습니다. Только послание об Иисусе Христе может спасти душу. 두 번째는 성경적인 전도 방법을 사도행전을 통해서 하나님 우리에게 알려주셨습니다. Второй аспект всемирной евангелизации. Через книгу Деяния Бог открыл нам библейский способ проповедования. 그리고 세 번째는 정확한 사람 살릴 원색 복음과 성경적인 전도 방법을 가지고 있는 메신저입니다. И третий аспект – это послание, которое имеет послание и также имеет библейский способ проповедования. 메신저가 어떤 말씀을 가지고 전달하냐에 따라서 사역이 달라집니다. И в зависимости от того, какое послание передает посланник, меняется его служение. 메신저가 어떤 영적 상태를 갖고 있냐에 따라서 제자가 다르게 일어납니다. И в зависимости от того, какое духовное состояние имеет служитель, посланник, меняются и ученики. 메신저가 성경적인 전도 방법을 정확하게 알고 현장에 펼쳐질 때에 제자 운동이 지속해서 일어나게 되어 있습니다. А если посланник, если служитель знает конкретно, точно библейский способ проповедования и распространяет это проповедование на местах действия, тогда и происходит действие. 제가 알기로는 러시아 신학교는 이 비밀을 전달하는 곳입니다. Семинарий RTS в России передает эту тайну. 저희 담임 목사님도 싱가포르 RTS 학장이신데 이거 가지고 항상 말씀 심부름하십니다. Вот пастор на моей церкви, он тоже ведет семинарию в Сингапуре и передает там эту тайну. 우리 다락방 전도 운동은 이 성경적인 메시지와 방법을 가진 메신저들이 많이 계십니다. В нашей деноминации горницы есть очень много посланников, которые имеют это послание и библейский способ проповедования. 제가 기도하고 마치도록 하겠습니다. Я помолюсь, и мы закончим. 하나님 성경 66권에 있는 사람 살릴 정확한 구원의 메시지를 우리에게 먼저 깨닫게 하심 감사합니다.
Господь, благодарим Тебя за то, что Ты в первую очередь нам дал понять точное послание благой вести, которое содержится в Библии, которое спасает людей. 이 성경의 본질적인 메시지를 가지고 러시아 현장에 참된 제자가 일어나도록 역사하여 주옵소서. Воздействуй, Господь, чтобы через это послание стали ученики на местах действия в России. 오직의 복음과 성경적인 전도 방법을 가진 메신저가 일어나게 하셔서 러시아 나라를 복음화할 수 있도록 축복하여 주옵소서. Господь, благослови Россию и подними в России посланников, которые будут иметь точное послание благой вести и библейский способ проповедования. 귀한 분들의 기도 속에서 자라나는 러시아 렘넌트들이 세계 살릴 전도자로 세워지도록 하나님께서 역사하여 주옵소서. И также Бог воздействует, чтобы российские потомки, ремнанты возрастали в качестве благовестников, которые будут спасать весь мир. 전 세계 1천만 제자를 망대로 세우는 일에 응답받도록 축복하여 주옵소서. Господь, благослови нас, чтобы мы получали использование в деле становления 10 миллионов учеников по всему миру. 살아계신 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. 아멘. Молимся во имя живого Господа Иисуса Христа.